Вот тут мы нашли ятер. Сейчас мы его будем диставать, посмотрим, что в нем находится, и будем выпускать рыбу. Ятер забираем, уничтожаем. Диставай, Дима. Вот такое крыло, невылочки. Первое кольцо. Глибина тут півтора метра зараз. Так, є накислинчик, так? Да? Ага. Лини. Карась. і Килини. Раз. раз Пишу гарный карасик. И лайночек. Пишу водоечко. Стоит вот эти Потом, да, я Потом да, я После После нет не якісні снасти. Живой рыбы там немає Ни для людей. Они какие Так они там заканчивается, Мы продолжаем вытягивать этот У нас получается ще и спайка. О, и такая самая большая. И снова сдохлые рыбы в середине. Все. Забыняю пока что съемку, буду помогать. Друзья, всем привет. Этот видос посвящен вчерашнему видосу про хозяев наших вод, браконьеров. Так вот, ультиматум, который мы им поставили, он подходит к своему, подошел к своему завершающему этапу. Сутки прошли. И мы начинаем протюаты. И к нам поступила такая интересная информация, что потужные браканы общаются с контролирующими органами для того, чтобы те поехали и под видом бесхоза забрали их говно из воды. Это ятеря, сети, раколовки, ну все, что там стоит и убивает наш биоресурс. Эта схема не новая, эта схема старая. Когда браконы сыпят сети и контролирующие органы их собирают под видом бесхоза, дальше капуста делится и все как бы всех устраивает. Так вот, э -э -э что хочу сказать, что если в ближайшие дни массово начнутся находки бесхоза нашими контролирующими органами, на киевском. Каневском, Кременчутском водохранилище, то мы будем расценивать это как конкретно сговор, преступный сговор с браконьерами нашими доблестными захисниками нашей природы. Вот как-то так. Всего доброго. До побачення. Далее будет цикавейше. Слава Украине!